Друзья, невеличкий огляд нашего магазина. Магазин Рыбачок, гараж номер 16, место Горичный Плавни, Полтавская область, Украина. Есть трошки спиннинджочки, есть комплектики столик со стульчиками, есть трешки подсачки, есть трешки стульчики, есть трешки крючочки, есть трешки фонариков, аккумуляторов, такая есть, тришки трубочки противозакручиватели, там ВДшечки, всякая такая, вот такие лихтарики, что у нас тут? У нас тут есть клея чуть-чуть, тут всякая мелочевка, наборчики грузиков и так дальше и тому подобное тут у нас есть леска есть нитка есть есть катушечек на удочку тут у нас есть латышки наборчики есть на толстого лоба тут резиночки такие тут есть у нас убывцы карася кормушечки фидерни кормушечки тайки кормушечки, пулька. Тут чуть-чуть ну, у нас грузики. Ну, тут на витрине еще не все. Потребно повыкладывать. Есть вот такие еще крючочки с великим мухом. Есть тройнички. Есть поплавочки, поплавочки, поплавочки. Есть блесенки. спинекс одинарные. Есть спиннер и двойни, спиннекс, двойни, там трошки трошки джиголовок. Есть рюкзачки, вот такой рюкзачок на 100 литров. Коштует 1200 гривень на 100 литров. Есть такой на 80 литров. Есть вот такой рюкзачок на 35. Есть костюмчик вот такой в сеточку разных размеров есть жилеточка вот такая рыбачка есть есть штанышки обычные просто есть вот такие панамочки есть камуфляжик есть просто зеленые зилё... ниточки в таких бухтах есть нитки есть шнуры мармара есть прикормочка такая ну скажем так Три минуты все не вместился, весь обзорчик, ну, трошки вмістилося.